остыть. Стыть. Это медленно терять тепло, мерзнуть, зябнуть, коченеть. Обед стынет. Это значит, еда становится холодной. Ноги стынут. Каша стынет. Кипяток стынет. Щеки стынут. Стыть – это утрачивать живость, горячность, силу, интенсивность. Чувства стынут. Это значит, чувства теряют силу. Звук стынет. Это значит, звук теряет интенсивность. Мысли стынут. Дыхание стынет. Сердце стынет. Плач стынет. Кровь стынет в жилах. Это значит, кто-то испытывает сильное чувство страха, ужаса. В настоящем времени я стыну. Ты стынешь. Он, она, оно стынет. Вы стынете. Мы стынем. Они стынут. Застыть означает сгуститься, отвердеть от холода. Капли застыли. Это значит, капли отвердели от холода, превратившись в лед. Холодец застыл. Пруд застыл. Окно застыло. Лужа застыла. Также застыть означает замереть, остолбенеть, оцепенеть, окаменеть.
Застыть от ужаса. Это значит оцепенеть от ужаса. Застыть на месте означает замереть, остолбенеть от чего-то неожиданного, обычно страшного. На лице застыла маска боли. В глазах застыл страх. Настыть. Это затвердевая, покрыть собой поверхность чего-то. Лед настыл на тротуарах. Настыть – это стать холодным. Ткань за ночь настыла. Камни настыли от воды. Настыть означает сильно озябнуть. Ты настыла, выпей горячего чаю. Руки настыли без перчаток. Остыть – это потерять тепло, охладиться. Бульон остыл. Мотор остыл. Остыть означает успокоиться. Остынь. Это значит успокойся. Он уже остыл. Это значит он успокоился. Остыть – это ослабеть, исчезнуть, о чувствах, переживаниях. Чувства к тебе остыли. Простыть означает простудиться, заболеть. Я простыла и сегодня лежу с температурой. Простыл? Останься сегодня дома. Пока все, жду вас на моей странице на Бусти.